Значит, на данный момент командующим, э, исполняющим обязанности командующего названия э, подписано постановление о создании нового подразделения спецназа э, с уклоном штурмовиков, э, контрактников. То бишь эти батальоны будут, э, эти подразделения будут отличаться от добровольцев тем, что здесь будут э, все люди, не э, резервисты, а официально оформленные солдаты. Э, Сильный акцент будет сделан на дисциплину, которая очень сильно хромает добровольческих батальонов, полностью материальное обеспечение государства, не только материальное, но и денежное, а также страховки, которые обязаны, обязаны получать наши военнослужащие, которые обеспечивают их государство. Вот. Подразделение будет на данный момент первое, одно из первых, которое будет составлять из контрактников. Минимальный контракт мы будем делать, это облегченный контракт на время проведения действий в зоне АТО. Как только закончится АТО, люди, которые не захотят дальше продолжать служить, они могут уйти на гражданскую свою жизнь, заниматься дальше своими вопросами. Те, которые пожелают дальше остаться в рядах подразделения, будут продолжать дальше службу. Потом, очень сильный акцент будет сделан, я уже повторяюсь, на воинскую дисциплину и воинскую подготовку, а также на физическую подготовку военнослужащих. Время показало, что люди, которые приходят в добровольческие подразделения, не готовы выполнять в полном объеме те воинские задачи, которые поставлены перед армией. Потому что добровольцы приходят люди разного возраста, разной физической подготовки. Они проходят облегченную комиссию ВЛК, где делается не сильное внимание, обращали на их здоровье. Поэтому пронести пулемет утес или АГС, это, вы понимаете, тяжелая вещь, которую надо иметь силу. А для этого надо иметь здоровых ребят. Поэтому мы приглашаем всех, то ребят, которые патриоты, которые, для которых слово Родина, честь, воинский долг, не только звук, но и э, смысл жизни, приходить записываться в подразделение, которое сейчас у нас создается. Как оно называется? Э, новое подразделение будет называться Шторм, и базироваться будет э, Мариуполь и Бердянск. Два города, в котором оно будет. Задачи подразделения, как я уже сказал, это борьба с ДРГ, это выполнение фронтовых задач, а также выполнение боевых задач в буферной зоне, которая у нас здесь действительно есть очень много работы, сеть разных групп ДРГ тоже здесь работает, ну и захвата и удержание некоторых плацдармов в зоне, в самой фронтовой зоне. Поэтому это будут мобильные, хорошо вооруженные вооруженные группы, которые будут хорошо обучены. Люди, которые пройдут медицинскую комиссию, будут направлены в тренировочные лагеря. Они пройдут хорошую подготовку у инструкторов. Здесь и наши инструктора, и инструктора с, из стран НАТО. Поэтому мы будем достойное внимание уделять этим людям. Которые придут к нам, чтобы это были нормальные солдаты, чтобы они не только могли погибнуть, но задача их остаться живыми и выполнить ту задачу, которая им поставлена. На какой стадии сейчас творение батальона? Вы сказали, что подписали приказ. Ну вот, скажем так, на, на, сколько там, мы не говорим, сколько людей, вот на какой на стадии? В данный момент подразделение на стадии формирования, поэтому мы сейчас активно, у нас идут звонки в набор. мы сделали так, чтобы люди не приезжали в одно место, а облегчили для них проход медицинской комиссии по месту жительства. Но медицинская комиссия будет проходиться только в ЛК Нацгвардии. Она находится везде в областных центрах. Поэтому в контактных телефонах, которых мы указываем, дежурный офицер говорит, куда или людям прибыть, там им выдадут направление на ВЛК, и они будут ехать. Потому что мы подумали и решили, что трудно не каждый может приехать, материальных средств не хватает, или еще какие-то трудности для того, чтобы приехать или в Киев, или в Запорожье, так как мы Киев, Запорожье, две точки, где будет формироваться батальон, потом сливаться в одно а, единое подразделение. Поэтому, а потом момент проживания тоже очень сложный на время прохождения медкомиссии. Поэтому все они будут проходить по месту жительства. Желающие могут приехать и в Запорожье, и в Киев, если хотят, но Лучше, конечно, когда они проходят дома, они дома отдохнули, пришли. Если часть анализов или каких-то врачей не пришли, они могут потом на следующий день. Возрастной ну, то есть... ценз какой-то есть и женщин берете? И просто... а, значит, по возрастному цензу. Да, возрастной ценз у нас увеличен а, на Звардии до 60 лет, но в этом подразделении возрастной ценз есть. Мы ограничили рядовой состав до 45 пяти и офицерский состав до 55. Вот. Поэтому, сами понимаете, все-таки штурмовые роты и задачи, которые будут стоять перед этими людьми, это большая физическая нагрузка. Я не думаю, что люди с возрасте готовы с ней справиться. А женщинам? Значит, по женщинам. У нас есть одна вакантная должность женщины. Это санитарий-инструктор. 私は。Всего на все.